Зимой у нас рацион повышается на 35%, добавляются сочные корма. Но опять же, сочные корма, сами понимаете, зимой та же самая морковка и все остальное замерзает. Ну, специальные комнаты обогрева у нас, все это обогревается и дается порционно животным. То есть не накидывается так вот группой, а вот порционно. Всыпается определенное, или добавляется опять новое. Ланям в рационе положено вообще, ну, корнеплоды. У нас так получилось, потому что на самом деле у нас лани, ну, любят морковку и картошку, едят с удовольствием. Специально есть расколы в деревьях, вставляется туда каменная соль, лизунов называется. И животные в поисках минерала этого. У нас есть теплые дома, в которых они могут зайти, согреться, переждать ночь. А днем, пока хорошая погода, там до минус 10, в принципе, практически все кошачьи могут гулять и наслаждаться пока улицей. Рацион меняется, мы переходим на зимний рацион с ноября, пайку им делаем больше. Лев летом, допустим, съедает около 6 килограмм, то зимой где-то 7 килограмм будет. Радуются снегу, особенно если это амурские, допустим, тигры, то они вообще любят и понежиться, и поваляться в снегу, и обтереть шубку, почистить об снег. Ну, а некоторые, можно сказать, аккуратно, брезгливо ступают. Медведи уже где-то с середины лета, у них начался жор, они начали активно нагуливать себе жир, у них увеличился рацион еще с лета. И вот все это время, где-то до середины ноября, они активно питаются, набрали себе, нагуляли жир. Ну, в принципе, готовы, чтобы, ну, легче переносить суровую зиму. Еноты меняют шубку к зиме. Они становятся, ну, с летней на зимнюю более пушистые, подшерсток более густой, и они не боятся довольно серьезных морозов. Осенью они активно начинают питаться и тоже нагуливают жир к зиме. В основном они у нас питаются курицей, рыбой, субпродукты. Это сердечки, желудочки. Изредка перепелка им перепадает прям со всеми перьями, со всеми внутренностями. Им необходимо получать все эти микроэлементы. Плюс перо, оно как бы чистит кишечник. Им фрукты, овощи получают. Они любят сладенькое, виноград любят.